всем привет, доброе утро. Ого, там я дела, как справа. Ой, в общем-то, так я и не поменял ту фару, что я там вся, а, в общем-то, сказали подъедать после обеда. Написал, что не можно ехать. Короче, а так до вечера про и прокомпасировали и так До видео глянув, там кажуть спит колеса, типа три самореза чи 4 открутить, всю обшивку чуть-чуть отогнуть и достать до цього, до цоколя линзы. Ну так меняли, воно просто схоже, там модель 19-го року, це 20 го там різниця, ну короче там. фарита такая вона типа як трикутник звужений а... а в 19 году типа як лопасть якась така вона більша и... думаю если откручу може не знаю ну Над... ну поворотник габарит я, блин, выкрутил все, но они работают и закрутил назад, то есть, а там еще третий откручиваешь и там какие-то ну, провода и квадратик, бог я знаю, короче, я не электрик. Два идут габарит поворотник, а третий тоже там, ну, оно типа как над линзой, такая штучка, может и квадрат паять надо может так по <coughs> по техническим характеристикам ось даже в угле книгу по эксплуатации нашел то идут написано лампочки на на дальний свет h 155 55 ватт на на ближний h 7 Вт w або ксенонова D3S 35W. Ну, ксенонову не хочу, Вона, по-перше, що йде дорога. Ну, дороже, ніж галогенові. По-друге, вони так само перегорають. Ну, Лінзи ця при галогені класне освіщення дає. По сравнению с иншими автомобилями. То тут туту тут, свита нормально. Плюс допомагает, если погано там по бокам ты каких включаешь противотуманки. Так, свиты я, ну классно, честно. Вот такие. Сейчас поеду лампочки куплю и попробую еще раз сам. Хочется самому, да, но не хочется там, если морду разбирать, то там вот эти пистоны потом, на ну, то там геморрой и разобрать туда, а собрать как-то ну, потом. Подымемся, если все видео то, что подсказал, вот на этом задний стоп сигнал ну, там габариты тоже там обычная лампа накаливания то там да видео классно так даже иностранец снимал да он говорит там все два болта открутил и главное на себя так легенько чтобы не сорвать там пластмассу не пластмассу а такие ну, короче Типа тоже пистона, что лампа вот такая заходит. Оно наподобие как у мазде. Тоже такая она ну, ну, короче, стопори закругленные, чтобы в пас попасть. Как-то так, как-то так. Да, на задку там вообще. Ну и на передку. Я говорю, поворотник габарит вот эти линзы сейчас еще стул возьму маленький может так наклонюсь ну и в гараж поеду бы сырость вообще погода дождь еще раз целый день и моросил потом закончился потом ливень пошел сейчас тоже дождя нету но ну, мряка такая вчера вечером с женой выехали в магазин где туман стоит ужас так как то так так что сейчас поеду в гар... ну куплю лампочку поеду в гараж и вам там или я расскажу оно снимать просто у меня нет вот этой как штуки Чи подставки для телефона че чьи... ну чтоб она и вам интересно было но хотя бы расскажу может кому-то холодоводавал пригодится если смогу конечно так, всем гарного дня. Подписываемся на канал, ставим лайк.